Привет, привет. То, о чем так долго говорили коммуняки, начало происходить. Конкретно 14 апреля 2022 года Генпрокуратура Российской Федерации вынесла постановление о блокировке одного из адресов, принадлежащих Ютубу, и по этому адресу расположены эти все аватарки, там, оформление каналов, вот эти шапки. Кто внимательно, наверное, уже обратил внимание, что работа из России, уже вот эти элементы интерфейса не видны. Плюс еще, соответственно, на этом доменном имени, там, адресе содержатся все те фотографии, которые размещаются вот в разделе сообщества. В принципе, то, что вот, например, на моем канале, если открыть закладку сообщества, все те публикации, которые там были, и все материалы, которые там были прикреплены, ну, конкретно фотографии, текст остался, фотографий их уже не видно. Так что, в принципе, процесс блокировки Ютуба, он уже, а не то, что там начался или обсуждается, он уже реализуется. Поэтому как будет дальше, неизвестно. Через VPN там оно все работает. Ну, я для себя решил, что все-таки надо провести ревизию всех тех видеоматериалов, которые были выложены на канале. Роликов тут оказалось уже более 500 штук. Из них там порядка сотни, то, что считаю полезным, уже скачал, потому что у меня крайне мало что хранилось, потому что я там все записываю обычно на телефон, там выкладываю все, потом все это стирается, все было только в Ютубе. Ну, какие-то там, конечно, крупные, там, большие материалы, конечно, все монтировалось, оно в том или ином виде присутствовало у меня, там, где-то там, на внешних дисках, там, где-то в облаке, но решил все перелопатить, все, что считал ценным, скачал, сделаю такой архивчик на память. Ну и плюс в очередной раз скажу, что в Телеграме появился вот такой канал, там уже более 70 человек на него подписалось, туда уже начал что-то выкладывать. Ну, достаточно удобно. Понравилось то, что там можно и тот, кто комментирует, может вставлять свои какие-то видео, там аудио и файлы прикреплять. Там с точки зрения какого-то общения, коммуникации, он там куда более удобен для общения, там, чем YouTube. Поэтому, если у кого есть интерес, можно, чтобы не потеряться там в дальнейшем, подписываться на канал в Телеграме. Конечно, понимаю, что всем уже все это опостылило там со всех сторон. Там у кого-то там Дзен, там какой-нибудь, там, не знаю, еще там куча всяких ресурсов появились. Там Телеграмы, ВКонтакте, там Одноклассники и так далее. Вот. Но у меня остается как минимум мой сайт www.kakhanov.com. Причем тоже доменное имя зарегистрировано у меня во Франции. Тоже как там продлевать потом это доменное имя. Ну, конечно, есть варианты, но и из России карточкой визы я, соответственно, сделать не могу. Вот, в общем, остается сайт. Конечно, я там уже давным-давно его забросил, но тем не менее. Тоже ссылку приведу на заточной как бы блог, который я вел там достаточно долго. Ну и плюс остается вот этот канал в Телеграме. Так, как бы рекомендация я ее давал уже несколько раз, за то время, пока мой канал существует, то что если вы видите, есть какие-то ценные материалы для вас, там, желательно все это, конечно, скачивать, сохранять, благо диски стоят не так дорого, потому что, несмотря на вот эти всякие там геополитические ситуации и обстановку, то, что там все это будет блокироваться, просто даже сами авторы могут удалять свои материалы, и как бы можно остаться без чего-то там полезного, то, что считал, что в любой момент там через Google там, или через Яндекс найдешь и повторно воспользуешься. В общем, всем привет, не будем теряться.